Она вошла, совсем седая, устала, села у огня и вдруг сказала: «Я не знаю, за что ты мучаешь меня. Ведь я же молода, красива и жить хочу, хочу любить. А ты меня смиряешь силой и избиваешь до крови. Велишь молчать, и я молчу, велишь мне жить, любовь гоня. Я больше не могу, устала, за что ты мучаешь меня. Ведь ты же любишь, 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 любовью сердце занозя. Нельзя судить, любовь не судит. Нельзя? Оставь свои нельзя. Отбрось своих запретов кучу, сейчас хоть в шутку согреши. Себя бессонницей не мучай, сходи с ума, стихи пиши. Или в любви признайся, что ли, а если чувство не в чести, ты отпусти меня на волю, не убивай, отпусти». И женщина, почти рыдая, седые пряди уроня, твердила: «Я не знаю, за что ты мучаешь меня». Он онемел. В привычный сумрак вдруг эта буря ворвалась врасплох. И некогда подумать: «Простите, я не знаю вас. Не я надел на вас оковы», и вдруг спросил, едва дыша: «Как вас зовут? Скажите, кто вы?» Она в ответ: «Твоя».